Проблема и трагедия христианского блогерства. Давай будете теперь говорить ваша, ваша и наша. Знаешь, слово блогер, но ну, так достаточно негативный мой окрас. Это не важно. Пасторы сегодня из-за многих блогеров имеют тоже негативный окрас. Правильная пауза сейчас, да? Вот. Поэтому первая трагедия, чего вы не понимаете. Я хочу вы говорить и тебе, и всем Я блогерам, понимаю. которые будут нас смотреть. Вы журналисты. И вы должны это понимать. Первый факт. Вы журналисты. Любой блогер – это журналист. Тут, это ответственность. Это ответственность за информацию. Вы несете информацию. Я разделяю блогеров, справедливости ради, на три. Первый уровень блогеров – это, я их называю, санитары леса.